всегда приятная компания. Доброго времени! Вы слушаете радио «Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур, таролог, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon. Если вы нас слушаете 24 марта 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задавать вопросы. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. Дорогие друзья, сегодня 24 марта. А этот день почитается как День великих учителей человечества, вестников света, подвижников, святых, пророков, религиозных реформаторов, мыслителей и духовных учителей различных культурных традиций, которые зачастую ценой собственной жизни совершали подвиг во имя духовной эволюции человечества. Мир помнит их под разными именами: Христос, Будда и Кришна, Моисей, Соломон и Магомед, Конфуций, Платон и Пифагор, Миларепа и Лао Цзы, святой Франциск, святая Тереза и преподобный Сергей Радонежский, а также многие другие светочи духовного знания, чьи имена менее известны или насовсем остались в тени истории. Интересная синхрония, дорогие радиослушатели, что мы выходим в эфир именно сегодня. Ведь по одной из версий возникновения Таро эти карты были переданы нам, учителями человечества, для изучения и развития человека. «Разговоры у камина» – так называется новый цикл программ. И каждую среду вечером мы с вами, дорогие друзья, беседуем с моим гостем о Таро и не только. Гость рассказывает о себе, своем эзотерическом пути, уникальных авторских проектах и методиках, делится опытом, открывает сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин. Устраивайтесь поудобнее в креслах. Сегодня у меня в гостях Анасита Кармелицкий, Хайфа, Израиль, эзотерик, таротерапевт, адепт учения «Третий луч», организатор и преподаватель Университета эзотерики и Таро «Книга жизни», автор проекта «Кафе Тарот», организатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле и летнего фестиваля Таро «Нумерология и мистика». Добрый вечер, Анасита. Добрый вечер, Наташа. Я очень рада, что у нас есть возможность и в прямом эфире, кроме всего прочего, пообщаться с тобой, и чтобы тебя услышали все радиослушатели «Радио вместе». Спасибо большое, я тоже очень рада. Здравствуйте все. Мы на нашей программе формируем современный образ, образ современного таролога. Современный таролог, каков он, чем он отличается от гадалок прошлого или от пророков. И мы продолжаем составлять этот обобщенный образ. В связи с этим у меня вопрос к тебе. Расскажи, пожалуйста, немного о себе. Из какой ты семьи? Какое у тебя образование? Чем ты занималась до того, как начала свой путь в эзотерике? Мама у меня художник. Она работала очень долго на Мосфильме. Отец инженер, причем инженер такой необычный. Он работал на закрытом предприятии космическом. И когда он вышел на пенсию, я нашла у него такой диплом. Там было написано, оказывается, у него было 101 патент зарегистрирован. То есть такой... Вау! Мы думали, папа, а он, оказывается, такой творческий. Ну да, 101. Не один, а 101. Да. Патент. Вау. Образование у меня обычное, среднетехническое. Я училась на модельера и швею одновременно.
И самое большее мое обучение, что мне больше всего дало, это эзотерическая школа. Эзотерическая школа, в которой я училась с 14 лет, ее открыла моя мама. И позже я училась коучингу, тоже совмещение с Таро, вот эзотерической школы, коучинг. Мне помогло, то есть составила такие пазлы, какие-то понимания человека и возможность дать ему какую-то определенные советы и помощь. И всю жизнь мне хотелось почему-то заниматься бизнесом. Я помню, с молодости мне было очень интересно, что же такое этот бизнес. И это в 90-е годы все начали потихонечку это изучать, не было никаких книг, но мне помогли эзотерические книги. На самом деле научиться относиться к деньгам как к некой энергии и научиться соотносить себя с деньгами, как с этой энергией работать и так далее. И можно дальше, да, говорить? Да, это очень интересно. Мы с тобой давно знакомы, но я этих подробностей не знаю о тебе. Я просто слушаю, мне очень интересно. Да. Так вот, что я хотела сказать про бизнес. Мне очень было интересно заниматься бизнесом, и так получилось, что я сначала работала у турков, то есть я все время училась в эзотерической школе, естественно, жизнь, она заставляет искать какие-то материальные способы. Я открыла свое ателье, пыталась шить, потом я работала у турков директором шоурум по дубленкам, и я все время летала в Стамбул. Вот как-то один раз самолет в Стамбул, было 2 выхода, а прям рядом люди улетали в Италию. И я так смотрела, как они стоят, регистрируются в Италию, и сказала так про себя: все, мне надоело летать в Стамбул, я хочу летать в Италию. Интересно, сколько прошло времени до первого Прошел полета? год. Ровно год, да. Прошел год, и я немножко знала итальянский язык, меня так получилось, что на меня вышли итальянцы, предложили мне работу. Несколько слов я знала на итальянском, постепенно я его выучила более-менее, потому что приходилось все время общаться, и вот это знание итальянского языка потом привело меня к Таро. Да, все переплетено. Но, насколько я тебя слышу, у тебя основные университеты в жизни — это вот уже эзотерические. То есть ты как бы не Да, меняла профессию резко, у тебя как-то, да, оно все вот с раннего возраста сопровождало параллельно, а потом, уже параллельно. У меня основная, да, была задача. эзотерика и бизнес. Вот меня интересовали духовные все темы и вопросы. Нас заботило там в школе ясновидение. То есть мы были озабочены тем, чтобы раскрыть свои способности и научиться ясновидению. И бизнес как зарабатывание денег. Это вот с 17 лет у меня было 2 такие цели в жизни, параллельные, правильно ты говоришь. Да, очень интересно. А ты сегодня, я надеюсь, во второй части программы поделишься с нами, ну вот, может быть, какими-то техниками, какими-то методиками по развитию чего-то или что-то еще, но это как бы уже такая интрига на вторую часть Да, программы. да. Отлично. Вот такой вопрос, Анасита. Какова твоя миссия? Как ты ее для себя видишь? И какой картой Таро можно охарактеризовать вот то, что ты видишь как свою миссию, как чувствуешь как свою миссию? Ой, Наташ, ты сначала не сказала, что будет такой вопрос. А я тебе Это вообще ничего не говорила и не обещала. В этом-то весь интерес. так сейчас сразу, Я наверное, вообще для себя наверное, много вопросов жрица. Я задаю. думаю, что это жрица, карта жрица. Эм, Когда я искала что-то для нашего издательства, какой-то инструмент для открытия ясновидения, и который мог бы еще приносить деньги издательству. И когда мы нашли Таро, то для меня Таро прозвучало как ясновидение в массы.
И вот, наверное, может быть, это и есть моя миссия, потому что я все время расширяю, устраиваю какие-то фестивали, то есть и все время была задача такая больше дать информации, чтобы больше людей узнавали Таро. И сновидение в массы, наверное, оно так и Мгм. осталось. Да, спасибо. Ну вот, кстати, про фестивали, про проекты. Ты являешься организатором и преподавателем университета эзотерики и Таро «Книга жизни». Вот вначале я хотела бы тебя об этом спросить. Что это за университет? Чему можно обучиться в нем? Ну, как я говорила, что началось все со школы эзотерики, и а, очень долго я занималась только эзотерикой, но в России ходили такие перепечатанные лекции ГОМА. Это Мёбиус, и он там описывал карты Таро, ивритские буквы, описывал там какие-то такие очень необычные тексты, что обозначают ивритские буквы. И вот мы их читали, но представляли эти карты. Ну, в принципе, школа эзотерики была связана с познанием себя, познанием энергии, медитациями. И школа, которая вот эзотерическая, я с 14 лет, то есть в ней занималась, потом я стала преподавать, а потом вдруг в какой-то момент, когда я говорила про итальянский язык, то есть итальянский язык мне помог, так получилось, я искала, что такое найти для издательства интересное, и мне предложили пойти и познакомиться с тарологами. Тогда в Москве был маленький такой клуб Таро, никто почти не знал о Таро. Это был Евгений Колесов преподавал там, и Анна Котельникова Мгм. создавала, вот это была школа астрологии. Я пошла узнать просто, что такое Таро, для того, чтобы не для того, чтобы учиться, а для того, чтобы посмотреть, можно ли это продавать, можно ли это Да, печатать и как на так этом далее. зарабатывать? И Мгм. Анна Котельникова мне показала Таро Монара и говорит, вот тут написано итальянское издательство, может быть, ты им позвонишь, и, может быть, вы их привезете в Россию. И вот из-за того, что я говорила по-итальянски, я позвонила, я поехала, мы договорились, и первая колода Таро Монара, которую мы купили на нее права, и в 2000 году на книжной выставке вот мы выступали только с одной колодой Таро Монара. Все проходили мимо, никого это не интересовало. Но с этого началось. И только через лет 5, наверное, мы поняли, что 22 аркана, они точности передают тоже 22 качества, которые мы изучали, медитировали в нашей школе. И тогда вот это совпало, как вот пазлы тоже. И поэтому школа Таро, она соотносится с эзотерической школой. Школа – это больше познание себя через старшие арканы. И особенность там, наверное, в том, что мы делаем медитации на арканы, и их восприятие не заучивание, а ты входишь в аркан, и это получается как бы частью тебя через чувствование, через ощущение. И люди видят разные картины. Потом мы эти картины обсуждаем и выносим такое общее решение, что же это такое каждый аркан. И арканы мы изучаем по два. Это мы называем это, как называют путь дурака, мы называем это петлей познания. Поэтому, начиная от дурака, вниз, как ступени, по две карты. Например, маг и мир, жрица и страшный суд. И вот так они То есть спускаются сначала и в вниз. конце, да, пара идет. В начале Парами, да. номера и конечные номера. И конечные, да. Это получается как такая лестница спуска в материал. Но, в принципе, многие, и Папиус, и Петр Успенский, и Кроули тоже
по дереву Сефирот распределил. То есть мы представляем петлю арканов, что она располагается в пространстве сверху вниз, вот вертикально. То есть не на столе горизонтально, а от дурака до правосудия, как лестница. Ну, в этом, наверное, особенность. И особенность, наверное, в том, что я, когда пыталась по книгам читать книги, я никогда не могла запомнить ни значения никакого аркана. То есть я просто открывала карту, говорила, что мне пришло, потом открывала инструкцию, читала и радовалась, что оно совпадает. Да. Поэтому я сделала, еще не зная значения карт, мы начинаем уже гадать друг другу, и это дает такое хорошее погружение. Уже к концу курса можно, уже уже все знаешь, как бы. Не Ну обязательно вот учить. ты и название это ведь университету дала «Книга жизни». То есть я так слышу, что ты говоришь о том, что можно обучиться на самом деле самой жизни. Вот там. У меня вопрос, ведь в связи с последними событиями, ну, напрямую личные встречи, они ограничены. Я так знаю, что вы работаете и онлайн. Школа твоя работает онлайн. Да, когда Могут началась присоединиться люди, да. корона, 21 марта прошлого года, ну, мы знаем, что 21 марта – это важный день, когда начинается новый цикл, я решила открыть школу онлайн. И вот в течение года я ее настроила, поэтому это дало, конечно, возможность теперь учиться и из других городов, и из других стран. И практика, второй урок практика в кафе Тарот у нас проходит, но у нас есть телевизор большой, и те, кто из других стран или из других городов, они у нас там в телевизоре и видят нас, как мы сидим за столом. И мы Отлично. Ну, это делаем дало расклад. новые возможности есть, новое Новые, время да, дало новые новые возможности. возможности. Да. Да. И как найти твою школу? Нужно написать, как найти вообще вот это место, где можно к тебе обратиться? В соцсети тебя Ну, найти или сайт? Вот я назови думаю, что-нибудь. можно набрать на Фейсбуке, на английском «Кафе Тарот», Кафе Тарот. «Кафе Тарот», и Там появится. вся информация. Я Отлично. думаю, да. У меня вопрос к тебе как к организатору уникального события, которое уже в этом году будет проходить в 7-й раз. Международная ассамблея «Культура Таро» в Израиле. Где и когда в этом году будет проходить мероприятие и в каком формате? В этом году будет проходить в Тель-Авиве, в потрясающем месте, называется Исраэль Аефа. Оно действительно очень красивое здание, оно построено как мандала, в середине круг и еще 6 кругов по краям, поэтому это, я думаю, уникальная какая-то энергетическая возможность установить еще свой канал слышания, потому что канал слышания, он все равно привязывается на Земле к какому-то сакральному геометрической мандале, да, получается, это как мандала. Адрес нас слушают не только, университа, это называется станция поезда Ну, университа, как около найти реки. тоже, могут найти, просто само место ты описала. Около Да, а реки. когда в этом году? 18 апреля. Это, Переносилось очень несколько раз, на самом деле, да, и вот эта сначала был дата. ноябрь 20 и было, в общем-то, понятно, что, наверное, все получится, но потом просто из-за того, что было слишком мало народу в зал пускать, мы переносили потом на 14 марта, а теперь перенесли на 18 апреля. Но теперь уже понятно, что оно состоится, потому что разрешили вход Ну, слава богу, мы все в определенного количества восторге. человек в зал. Да. Да. Какие новые возможности, вот кроме того, что лично приедут люди из Израиля, со всего Израиля соберутся, вот новые возможности, какие есть еще наблюдать за мероприятием, участвовать в нем?
Ну, опять же, в этом году новые возможности. Это можно наблюдать по Zoom, и мы специально еще вызвали фотографа, который будет еще снимать, поэтому мы будем тем, кто запишется, отправлять еще видеозапись. И в этом году, получается, это не один день, а тоже в связи с тем, что с новыми нашими такими возможностями. Не то, что эти возможности были, просто мы их не Не использовали, использовали, да. потому что привыкли, что нужно приехать. Идея ассамблеи– это соединение 4 континентов: Америка, Израиль, Европа и Россия. И в прошлом году они приезжали живьем, а в этом году у нас, получается, Америка, Россия и Италия. Все будут давать мастер-классы онлайн. То есть это в другие дни. Один день у нас будет вживую общее общение, а другие дни будут распределены онлайн. Ну, новые реалии, да, такие. Ну, это, на мой взгляд, это только все в плюс, Будем эти новые надеяться. форматы. А какова тема? Озвучь, пожалуйста. Вот каждый год есть определенная тема у форума. В этом году какая? В этом году тема эволюции мозга человека. Дело в том, что каждый раз, когда я выпускаю курс Таро на празднование выпуска, я спрашиваю, что изменилось, как изменилась ваша жизнь и как вы изменились вы за время вот 3,5 месяца, когда вы начали изучать Таро с нуля. И все говорят, особенно вот последний курс, я стал мыслить по-другому, я стал анализировать свою жизнь. Я поняла, что можно заранее предугадать свои ошибки. Я стала задумываться о том, что я делаю. Я стала понимать, что как я подумаю, так и будет. То есть Таро меняет мышление. Вот это у меня такой родился вывод. Может быть, он не новый, но он настолько очевидный оказался, Актуальный. Актуальный сейчас. актуальный, да, Мгм. что захотелось вот именно этому посвятить и нашу тему. Поэтому родилась дополнительная, кроме того, что мы позвали лекторов, которые представляют разные секторы науки, то есть, допустим, биолог, который занимается Таро, физик, который занимается Таро, математик, психолог. И потому что это все тоже связано с нашим мышлением, да, и математика, и физика, и психология, и посмотреть, как это с разных сторон. И еще, как такой сквозной темой, будет такой перформанс, видео и с актерами о том, как устроен наш мозг. Причем в процессе этого родились такие вещи, как отделы нашего мозга соответствуют с тузами, с мастями, именно отделы нашего мозга, как мы, почему мы иногда не делаем то, чего мы там сказали, я буду делать то-то, потом вибрации нашего мозга мы будем исследовать. Это так очень кратенько. Есть такой Франко Росси, итальянец, он сделал онлайн первый конгресс Таро в Италии, и он создает чаши, стеклянные чаши, которые вибрируют, он ставит их на аркан, и для каждого человека создает свою чашу определенными вибрациями. Это тоже связано с мозгом. Я его попросила, чтобы он нам тоже сделал такое вступление. И постепенно вот это исследование мозга, мы переходим к 9 мечей, которая показывает, как много всяких страхов у нас. И все это мозг, да, это все мышление. И как мы можем их трансформировать из страхов наоборот, в помощников прийти к нашей цели. И в конце вот с Наташей Дежур мы продумали, да, с тобой мы создали
такой ритуал, можно сказать, магическое такое действо. Хотя на самом деле, в принципе, и психологи, и коуч, и НЛП все говорят о том, что убирайте неправильные мысли, какие-то застарелые убеждения и записывайте новые. Мы хотим это сделать прямо такой ритуал, все вместе, с большим количеством человек, для того, чтобы старые наши убеждения, все, что нам мешало в жизни, стереть и самим записать себе новые, те, которые мы захотим, новые цели. Но для того, чтобы идти к цели, нужны правильные убеждения, которые нам помогут. И поэтому это целое такое магическое Это действие, мистерия. На самом перформанс, деле это мистерия, да, мистерия. Да. мистерия. Там же еще в перерыве будет возможность колесо духа покрутить и именно узнать про эти убеждения, какие Да, привлечь, какие, от каких отказаться. То есть тех, кто придет лично, ждут очень интересные, разнообразные открытия. да, я надеюсь. Да, так и есть. Ольга из Тель-Авива спрашивает, я знаю, что предыдущие годы на ассамблею приезжали звезды мирового Таро, а кто в этом году приглашен в качестве лекторов? Вот кто эти звезды, которые нам будут светить, через которые нам будет идти свет? Анасита? Анасита? Я не слышу. Вопрос задан, но... Да, что меня не э, слышно? Нет, не было слышно. Я задала вопрос про звезд. Кто в этом году? Алло, алло. Что-то со связью у нас, не слышно Анаситу. Давайте-ка мы уйдем на музыкальную паузу, а после этого продолжим наш разговор. Музыкальная пауза. Вы на радио «Вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». Вы можете задать свой вопрос в прямом эфире. Для этого нужно написать на Skype «Радио Вместе. Хочу в эфир». Пишется одним словом «Радио Вместе» латинскими буквами. У камина мы беседуем сегодня с Анаситой Кармелицки, организатором Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле, которая состоится совсем скоро, 18 апреля, в Тель-Авиве. Вы можете присоединиться онлайн или лично, приехав в Тель-Авив. И до музыкальной паузы я задала вопрос от Ольги из Тель-Авива. Она спрашивала, кто из звезд мирового Таро будет в этот раз лектором и мастером на ассамблее. Анасита, вопрос к тебе. Да, сейчас меня слышно? Да, очень хорошо. Ну, слава богу. Эльза Хопотниковская, Исфирь Сантера, Джованни Пелосини, Сусан Левит. Она написала 2 книги «Введение в Таро», американская таролог. В Америке она очень известная. Потом мы будем представлять новую колоду Таро, которую создали глава каббалистов здесь в Израиле, Исраэль Орен. У нас в этом году не все прям такие мэтры, но есть новые интересные. Психолог Офер Нахум, Ева Левит, ее очень любят, тоже она соединяет каббалу и знание Торы и рассказывает очень интересно. Да. Сколько стоит билет, Да, если сейчас слушать? мы читаем вопрос уже от Ивана из Берлина по стоимости билета. Онлайн Zoom билет стоит $10, а билет с видео стоит $22. То есть с записью видео имеется в Записью виду. видео, да. Потому что онлайн Zoom. тоже это видео, вы все видите и участвуете. Ну, мы сделали 2 билета. Записи. Один совсем такой дешевый, $10, и $22, чтобы получить еще видео всех мастер-классов.
У нас будет очень интересная итальянская, она не только таролог, она еще и преподаватель из Даманура. Это как бы наследники Атлантиды, они себя считают, у них совсем другой взгляд на Таро и другие карты. Это община на севере Италии, в горах. Мгм. Да, Даманур. Астролог Софья Кравчук, политолог Дэвид, ой, я извиняюсь, забыла его фамилию. Мгм. Кто еще? И еще Давид математик Маша Эдельман. Эдельман, да. Мгм. Математик Маша Машков. И у нас еще новые звезды есть. То есть в этом году как-то и новые звезды, и мэтры. Все собрались. Замечательно. Спасибо. Наталья Дежур со своей новой игрой «Точка сборки», которая позволяет найти кармические какие-то причины в этой жизни, с которыми мы сталкиваемся. На самом деле все подробности можно найти там же, набрав в Facebook «Кафе Тарот». Можно найти страничку кафе, и там вся информация, ссылочки, все, что касается ассамблеи. Да, мы каждый день публикуем, да. Да, есть вся информация обо всех мастерах, программа, о стоимости билетов, все можно там посмотреть. А у меня вопрос дальше к Анасите. Ты же являешься представителем издательства, крупнейшего издательства российского эзотерического «Авалон Лос Карабео» в Израиле, и также основателем израильского издательства «Тират Тарот», «Замок Да. Таро». Так вот, Сергей из Хайфы спрашивает, как вы находите, Анасита, интересных авторов? Откуда они берутся? Вы знаете, если это авторы иностранные, там в Америке, например, это все тоже происходит случайно. Я где-то что-то услышала, или я уже знаю по своему опыту известных авторов, и вдруг узнаю, что они создали что-то новое, и тогда я заключаю договор уже с издательством. А в Израиле у нас вообще все очень волшебно, ты просто совершенно случайно Ну, сталкиваешься с случайно в человеком. кавычки, Анасита, в кавычки возьми это случайно, потому что мы же понимаем, насколько это все случайно. Да, но в Москве это не происходит. В Москве ты как-то сам варишься своей кашей, и не то что кашей, а ну, вот в своем офисе, и нету такого общения какого-то, то, что ты выходишь, и вдруг встречаешься с людьми, которых ты... Ну, они как бы случайно, а в Израиле здесь все равно все Ну, волшебно. ну вот ассамблеи же, фестивали, которые ты организовываешь, там же также есть информация, ты же оттуда тоже узнаешь о новом, правильно? Так я понимаю. Это ведь как раз и ну, один из способов Да, поиска таких авторов интересных. да-да-да, я вот ездила 2 года назад на конгресс в Нью-Йорк, и я там очень со многими познакомилась тарологами, и как раз вот эта поездка дала там очень много знакомств, очень много книг после этого вышло, и Сашу Грэм мы стали печатать, и Мартин Скотт, и Мэри Грир, и вот Так Мэри все эти Гриджи и книги. Саша Грэхэм, они к нам приезжали. Они к нам приезжали, но там я с ними познакомилась, и поэтому задалась целью перевести на русский язык их книги. А здесь когда я приехала в Израиль, то начали печатать израильских авторов, потому что тоже это как раз будет там на ассамблее Анна Нейман, первая книга ее вышла «Введение в Таро». Случайно мы познакомились на духовном фестивале Случайно. «Муза». Хорошо, пусть будет случайно. На Раз и третий духовном раз фестивале сказала. «Муза», да, Хорошо, я там пусть случайно. продавала Таро, а она увидела Таро и говорит: ой, а я написала книгу. Я говорю: ой, а я издатель. Чё издать? Отлично, Ань. Все, спасибо. Дальше у нас остается время, как-то вот очень быстро идет. Мне Хорошо. хочется поговорить с тобой о какой-то из твоих методик, о чем вот сегодня ты бы хотела Да, поделиться с теми, кто нас слушает. И да. времени катастрофически на самом деле мало. Она Минут хорошо, 15. очень короткая методика. Ам, Она как раз немножко с эзотерикой, с ясновидением связана. Представьте себе все аркан жрица. У каждой из своей колоды,
Если вы его представили у себя перед глазами, то поднимите ее немного выше над лбом, как бы над головой, над лбом. Те, кто едут за рулем, они могут смотреть на дорогу, и в то же время это будет у них другая чакра работать, представлять все-таки внутренним зрением эту карту. Теперь задайте какой-то вопрос. Дам вам несколько секунд. Проговорите про себя вопрос, обратитесь к жрице. Так, как-нибудь высокоуважаемая жрица, скажи мне ответ на такой-то вопрос. Теперь мы опять представляем этот аркан. Значит, те, кто не за рулем, могут закрыть глаза. Те, кто за рулем, у вас хорошая возможность потренировать одновременно сразу две чакры. Представляем аркан жрица. Вот у кого карты перед собой, вы можете на них посмотреть, чтобы вспомнить детали. Вот детально представляем аркан над головой и расширяете его до краев вашего зрения. У вас создаться ощущение, что вы входите в него. Идите за завесу и там вы увидите картину. Немножко повыше она. Некоторым понадобится пройти дальше туда, прям в эту картину. Это ответ. Теперь вот вы увидели картину, которая ответ на ваш вопрос. Теперь у кого есть колода карт, возьмите колоду и вытащите карту. И вы увидите, что она будет полной иллюстрацией той картинки, которую вы увидели. Сейчас я свою колоду вот взяла. Ну, попробуй. И сейчас я выну карту. Ты увидела картинку? Да. Ой, слушай, вау! Когда я туда прошла за завесу, я увидела руку свою, в этой руке кубок, чашу. И внутри чаши такая пенящаяся, как шампанская жидкость. Дальше я прошла, и там дальше нужно было праздновать. То есть я с людьми, с другими что-то праздновала. Что ты думаешь, я сейчас вынула? Что? Туз чаш. Ну, я так рада. Класс, да? Вау. Вот это да. Вот это да. Меня удивило даже. Вот это да. Это вот иллюстрация, это соединение как раз и коучинга, потому что когда я училась коучинг в Америке, меня учили звонить людям и вместе с ними, чтобы они представляли свое желаемое будущее. Но это было как, это задача увидеть свое будущее, что они хотят. А в школе эзотерики мы учились как раз активизировать вот там, где мы над головой немножко выше лба ставили жрицу, это наша чакра, которой мы, верхняя чакра, которой мы, это ясновидением у нас так работает. То есть это соединение с эзотерикой. А в книге Барбары Мур, я, кстати, ее
она должна была тоже приехать в Израиль, но из-за этого не получилось. В книге Барбары Мур давала такую технику. Ставить карту над головой, расширять ее. И вот мы так это соединили. И сегодня я, когда задалась вопросом, что можно сделать, потому что по радио без Да, это картинок, сложно. потому Мгм. что карты это все-таки, ну, картинка, это образ Визуальное, какой-то, да, да. визуальный образ. И вот мне пришло такое вот поиграть вот так со жрицей. Но я рада, Да. что получилось. Ну, у меня получилось. Я надеюсь, что и у наших радиослушателей также получилось получить ответ. На самом деле, вот в этом-то и была методика, чтобы получили ответ. Но я для Так. себя через картину. Туз, конечно, меня уже наповал, вот, но внутри образа жрицы, да, я получила ответ на свой вопрос, который я Мгм. задала. Мгм. Ну, здорово, Что может, работает. да, для меня сработало. Надеюсь, что и для наших радиослушателей также. Есть еще вопрос от нашего радиослушателя Ильи. Поскольку ты говорила о издании, о том, как находятся мастера, ну да, мастера и авторы того материала, который издается. Вот Илья спрашивает, как можно издать, например, свою книгу или колоду, если есть уже разработки, и можно ли, да, и как это сделать? Ну, Что нужно для этого написать нужно? в Мгм. издательство, предложить несколько картинок, предложить концепцию, писать во все издательства. А, Можно прислать нам в кафе Таро тоже. Либо есть американские сайты, там, где можно самим издавать книги, и они нужно найти просто, если есть английский язык, то там, например, все тарологи, многие сами издают и книги, и таро, потому что сайт, он дает возможность, они там печатают столько, сколько, как заказ есть, они печатают. То есть, ну, не так уж А и вот дорого. вопросы об авторских правах, например, там или это вот прям для нового, а если это на базе, там какая-то методика, на базе известной колоды Уэйта или Кроули, то авторские права как здесь, на этом сайте? На базе известной колоды лучше не делать, на этом сайте? Не Да-да, знаю, но, наверное, так как надо это проверить. американский, они проверяют права, наверняка это все-таки Мгм. не Россия, не Украина, там с этим строго. Мгм. Но то, что я видела, то, что они издают, это абсолютно совершенно никакого ни с Уэйтом, ни с Кроули, Мгм. просто художественные другие работы совершенно. Не помню сейчас, Хорошо, как спасибо. называется. Но как бы можно поискать. Э, Да, конечно, как искать, согласно чему, хотя бы слово, да, какое-то ключевое, если бы мы... м, Ну, я сейчас не помню. Давайте это Да, мы Игорь окей, отдельно напишем. окей, хорошо. Ну, мы уже подходим к концу нашей программы, но есть еще немного времени, поэтому мне хочется у тебя, Насита, спросить, вот каков секрет успеха таролога, по-твоему? А, Нужно делать, э, нужно отбрасывать все страхи и делать то, что хочется, то, что подсказывает сердце. Всегда будут рядом те, которые говорят, что у тебя не получится. Нужно вместо того, чтобы бояться каких-то последствий непонятных, нужно поставить себе цель и делать все для того, чтобы приближать эту цель. То есть думать о том, а что я должен сделать для того, чтобы к этой цели прийти. Нужно, что я поняла, когда я начинала, в принципе, я не собиралась быть ни тарологом, не собиралась, честно говоря, и школу Таро открывать. Просто я рекламировала эзотерическую школу, и мне почему-то звонили все и просили погадать. И я отказывалась. Мне было очень страшно. Но потом мне мой знакомый сказал, я их отправляла все время, идите к тому, к пятому, десятому, а он мне говорил, люди звонят тебе. Они звонят тебе, значит, ты им нужна. Так что давай и гадай. И
Поэтому я начинала подругам, гадайте всем знакомым, всем подряд, с утра и до вечера, спрашивайте у Таро все, что угодно, какую сумочку купить, что будет у меня на этой встрече, что она обо мне думает, что она сказала. Всем гадайте, и тогда придет момент, когда вы поймете, Таро начнут, во-первых, с вами разговаривать, и у вас начнет появляться ваше свое понимание, ваш путь. И тогда придет момент, когда будет не страшно, и вы сможете в любом месте, на каждом углу взять колоду и спросить любой вопрос. Поэтому нужно делать. Ну, это мой Это твой секрет, мой от секрет. тебя. Да, секрет успеха таролога от Анаситы Кармелицкий. А теперь уже вопрос, который меня лично интересует. Секрет успеха бизнесмена от Анаситы Кармелицкий ты можешь назвать? Или это секрет? Секрет. Ну, во-первых, опять брать и делать. Просто брать и делать. Первая сделка, когда я заработала деньги, это было не связано ни с книгами, это вообще было связано, неважно с чем. Мне помогли, кстати, карты. У нас первые карты в эзотерической школе, они были немножко другие. Но там можно было составить магическую операцию. Чтобы сложилась сделка, но нужно было выбрать 4 карты, которые точно определяют в этой сделке вот пазлы, вот что должно быть произойти. И мне пришлось сесть и думать, искать карту. То есть представьте себе 20-летнюю девчонку, которая вообще ничего не знает про бизнес, никаких книг не читала, кроме эзотерических. Ну, я стала представлять так, что нужно. Ну, во-первых, нужно, как-то мне пришло, что люди должны друг другу быть положительно настроены. Ну, я взяла карту, которая определяет вот дружбу какую-то. Там были карты немножко другие, но, допустим, можем сказать, что это 2 чаш, там, допустим, да. Что потом должно быть? Я так подумала. Ну, наверное, должны быть у людей деньги, чтобы они купили наш товар. Там мы должны были встретиться и продать что-то. Я взяла карту, которая символизирует деньги. Потом, что еще нужно? Ну, наверное, нужно, чтобы товар подошел, и чтобы все приехали. Тоже вытащила такую карту, которая показывает, что все подходит. Ну, допустим, это туз жезлов, там, не знаю, примерно я говорю, да. И потом, ну что, ну все, деньги есть, все хорошо, все по рукам, чего-то не хватает. Стала думать, чего не хватает, и не хватает логистики там, чтобы машина приехала вовремя, потому что там надо погрузить и все. И вот достала эту 4-ю карту. И, ну, там надо было их покрутить еще немножко. И эта сделка состоялась. После этого сформировала то, да, как тебе нужно это событие. Да, на самом деле, после этого у меня всегда складывались сделки, у меня всегда, я начала зарабатывать деньги. И я поняла, что я просто построила логическую цепочку. Мало того, я ее визуализировала. И это очень, и мало того, и я не сомневалась. Ой, не получится. Ой, Ну, потому что ты не знала, в 20 лет еще не знала, что... Не, почему? Тоже сомнения всегда. Нет, здесь, когда ты делаешь в бизнесе, важно полностью уверенность в себе. Когда ты делаешь, тебя ничто не должно смутить, сдвинуть с места. Погода, кому-то что-то не нравится, кто-то что-то сказал, а вдруг не получится. Это все, вот, когда ты четко, у тебя есть 4 карты, которые обозначают, и ты видишь, ты визуализируешь вот этот, вот как мы со жрицей делали, и все получится. Все. Очень оптимистично звучит. Бывает, что нужно больше времени, но вот это четко срабатывает. Ну и тем интереснее это слышать от успешного человека в бизнесе, что все получится. И на самом деле я так поняла, что секрет успеха в бизнесе для Анаситы Кармелицкой – это и есть Таро. Так ли я поняла? Ну, получается, что сейчас, что да. Раньше это были какие-то что-то другое, но сейчас
только Таро. Все, что я делаю из Таро, все, что возможно. И продаю, и печатаю, и гадаю, и обучаю. В общем, все. И Ну, они же мне наверное, что-то еще подсказывают. придет. Каждый раз это вопреки у тебя. Тебе Вселенная подсказывает, и ты начинаешь эту сторону проявлять, насколько я это наблюдаю. Таро, по-моему, это уникальный инструмент, в котором есть все. И математика, и логика, и структура, и энергетика. Просто потрясающий инструмент. И мне хочется еще задать вопрос, вот что можно пожелать тем нашим радиослушателям, которые только-только прикасаются к Таро и открывают для себя эту систему, потому что многие-то боятся вообще делать этот шаг навстречу Таро. Вот что можно этим людям пожелать? Ну, быть современными, креативными, потому что старые какие-то схемы, что что-то опасно, что что-то вредно, эти схемы, они сейчас отмирают. Ну да, там про грех, ну и так дальше. Да, Таро – это друг. Так же, как я научилась относиться к деньгам как к друзьям, так же и нужно относиться к Таро. Ты получаешь советчика. Это просто невероятно. Нам в кафе Таро приходит человек просто с улицы. Ты ему даешь одну карту, говоришь, что это значит. Человек раскрывается, как будто как ящик Пандоры. Он начинает рассказывать про себя, всю свою жизнь, и все. И такой счастливый, и довольный. Таро – это такой ключ. Это потрясающе. Просто это как бы как только вы берете колоду в руки, вы открываете дверь в новый мир, прекрасный, красивый, новый, много подарков. Это подарок. Поэтому цените как подарок, и все. А все отбросьте, все дурацкие мысли. Предрассудки, да. Кстати, программа наша также называется «Таро. Ключ к тайнам мира». Да? Вот. Да. И я благодарю Анаситу Кармелицки за такую интересную и приятную сердечную беседу у камина. Спасибо тебе огромное. С нами была Анасита Кармелицки. Ждем вас на 7-й Международной ассамблее «Культура Таро» 18 апреля в Тель-Авиве, лично или онлайн из любой точки мира. Дорогие радиослушатели, будьте здоровы и счастливы. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До свидания. Наталья, спасибо большое за такую замечательную передачу. Нам всем спасибо. Спасибо «Радио Вместе» и его Спасибо. креативному директору Виолетте. Мы очень рады быть здесь. До свидания. До свидания. Всем удачи. Тебе еще не надоело строчить тексты и искать друзей в холодном мире аватаров? Жить по чужим правилам. Создай собственный мир, в котором ты будешь тем, кем хочешь ты. Ты можешь стать звездой эфира, автором собственной программы, музыкальным редактором, диджеем, ведущим. И уже не важно, кто ты и где ты. Теперь тебя услышат все. Интерактивное радио «Вместе». Мир без границ. Подробности на сайте радиовместе.ком.